Привет. Ну, привет, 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 Медвед. Как вас? Да слава богу, не жалуемся. А ваша как? Вы мальчик и девочка или мальчик и мальчик? Господи. Два мальчика. Нет, это девочка. Да, да. Правильно. Почему вы ты... отказываетесь быть девочкой? Просто ваша часть лица была, а камера, очевидно, ну, по краям изображение размывает. Ну, да, вот. Вот. Вы муж и жена? Ну, пока нет. Свадьба скоро? Ну, пока нет. Зря, зря. У нас демографическая ситуация в стране не очень. Надо бы помогать государству. Ну, поможем, чем сможем. Работайте над этим. Вот как мадам... Так сказать, забеременеет, а вы приезжаете ко мне. В армию вас возьму. Куда? В Украину. Ну, сначала курс молодого бойца, КМБ, а потом, да, на Украину. Нет. Почему? Я тут в России служить буду. Ну, в России, конечно, только на Украине. Почему нет? Ну, у нас же специальная военная операция продолжается, не закончилась же еще. Ну, мобилизации-то не было. Как это не было? В сентябре 22 года. Ах, какой человек. Президент наш Владимир Владимирович объявил о частичной мобилизации. Указ этот действующий. Ну, зачем вы Нет, объявил мобилизацию, только... Да, почему тут мобилизация. Как? Я взываю к вашей совести, к вашей любви к родине. Значит, две основные задачи. Демография сделать детей и защитить родину. Родина же ну, передо мной же такую задачу никто не ставит. А вы же гражданин? Да, я гражданин своей страны. Перед каждым гражданином меня... страны стоит задача для себя по защите. есть свои, свои установленные задачи. Это безусловно. Но задача родины, да. мне кажется, куда более важны, тем более, когда Родина в опасности. Вот не стыдно ли вам перед вашей же девушкой? Что вы под ее юбку прячетесь. Сделайте ребенка для страны и придите, защитите родину вместе со мной рядом. Не, ну я ожидал за такого, что такой диалог будет. Ну, я же вас ничем не обзываю. Я не, не говорю, что нужно вас мобилизовать. Нет, я вас предлагаю случае, я вам предлагаю добровольно я прийти. Добровольно, я по собственной воле, подписать контракт, получить выплаты по контракту. В случае чего в вашу честь парту назовут, девушки денег выплатят. Да, при чем тут деньги. Ну как причем? Это вам деньги. не причем. А ей они пригодятся, когда вы переселитесь в мир иной. Вот, видите, она согласна. Я вижу, она даже рада. Вот Нет, она не родину не люблю. любит, а вы не очень. Почему это не люблю? Я люблю родину. Ну вот. Тогда сделайте, как говорит вам ваша девушка. Сначала ребенка, а ребенка льготы будут. Он в институте сможет учиться вне конкурса. Сможет получать uh -huh. беспроцентные кредиты по ипотеке, например. Бессрочные, беспроцентные, безвозвратные суды. А вы отдадите долг Родине и вашу uh -huh. честь парту назовут, например. А uh -huh. ребенку надо это? А ребенка, что думаете, Родина бросит? Ни в коем случае. Единственное место, как может бросить Родина, это вырастить его настоящим патриотом и бросить в бой потом. Но она еще одного родит от другого солдата. Дело в том. Бабы нарожают. Ладно. Мы не будем задерживать. Квартиру мама купит. Всего вам хорошего. Не любите родину. Не любите родину. Я понял. Но она пусть подумает. Она пусть подумает. Я дело говорю. Хороший стартап. Таких, как вы, может быть, у нее еще не один. Из каждого по ребенку для страны. Во, вона согласна. Все ж візелі. <реш> Мешок пельмі дадуть. Друзі. Я розумію, що складно. Ну треба допомагати війську. Ну просто треба. Ну і канал би непогано підтримати. Ну головне військо. Мені треба дві хвилинки для вас. Увімкнути пісню. З нами Сергій Хомік, пане капітан Збройних сил України. Мій друг і товариш, і в мене є пісня про нього. І в мене є пісня про нього. Я хочу, щоб ви її послухали. До речі, на відео в кінці в пісні буде наш ключик, пане Сергій Хомік. В цьому відео. І я дуже прошу вас не розбігатись, а підтримувати Збройні Сили України, поки буде лунати пісня. Пісня про нашого ключика. Написав я її, коли в нього був день народження, це на сьогодні, на всяк випадок. Хоч можете привітати, це зайвим не буде. Е і вона вийшла ось така. Послухайте. Капітане, скажи мені, коли змовкнуть вибухи Згасне війна, ти прийдеш і ти скажеш змови, і настане квітуча весна, верни. Верни життя додому, знайди той шлях і нічого, не кажучи нікому, забив їх світ цей срібний свям. Питане, ти знаєш, що є, і сльози, і біль матерів. і веснов крається серце твоє, а руки трощать порохів. Рано за ранком іде, думки кружляють в тиші, і тільки твій голос кричить, ти тільки козак не мовчи.